Всем привет! Это третья часть. Костра. И сегодня, костра. Блин, надо прижаться, а то дым. Блин, очень много дыма. Смотрите, Додо пицца. И мы... Придется на дыму жарить. Мам, надо Вот это еще с первой части осталось. Упрямая. Она уже две части. Упрямая. На дыму прикольно, мне кажется, жарить. Блин, огонь дурацкий. Надо вот так вот. Хотя не, он не дурацкий. На нем Поджигайся. тоже шишки жарят. Ой, помазалась. Вот я перестаю вам жарить на дыме, потому что он уходит. Угу. А от чего дым образовывается? Ну, когда огонь горит, Он какие-то потухает. элементы выделяются, что-то еще там Ух происходит. ты! Горит. Это нам на физике Химия. будет объяснять. А, на Химия. химии. Ой. Ух ты! Сейчас все будем жарить хорошо. Не работает. Ой, я сделал. Мне кажется, надо ее... Только не наступай. Не, я не хочу же гореть. Я пытаюсь поджечь это. Давай. Может, Её кинуть? сначала выключить надо. Блин, Сжечь. надо что-нибудь кинуть, чтобы разгорелось. Один только из них мой. Вот это должно разгореться. Да блин! У меня уже третий шашлык падает. Мам, ну как так-то? И там будет жариться внутри. Да блин, потом мы его не достанем. Вот эту картонку надо сжечь. Сейчас. Вот. Я хочу сырненькую шишку, чтобы она потом... то есть, чтобы она вообще Вот. жарилась. Ой. Осторожно. Я хочу здесь. Вот я разжег. Молодец. Я знаю, что сделать. Поздравляю, на твоем огне даже фан-мешки Гумивера шишку жарит. А на огне круто жарить, мам? Ой, только надо под контролем. Да, вот же ты контроль. Офигеть. О, какой огонь. Прям на меня тянется. А сейчас возьму. А почему Да он огонь за мной оранжевый? Ты Почему такой огонь красивый. оранжевый? Потому что, Саша, у тебя картонка, и он хочет ее сжечь, и поэтому он за тобой ходит. Мам, можно сказать, а почему огонь оранжевый? Так, Нам а что у нас срочно. костер срочно? Костер Ой. как у тебя? Настя, подожди. Сейчас. Да, давайте сюда У нас костер потух. Ну, вот у Насти только осталось. Подожди. Настя, спасаем. Дым, ну ты мешаешься. Сейчас. Сначала. Мастер шиш. Вот, смотрите. Офигеть. Настя, шишка пытается спасти наш костер. У тебя зажглось, да, Максим? Да? Давай. Я пытаюсь поджечь на вот этом еще. А, жарко. Я не могу, мам, я не могу. Я не могу! Ну что ты орешь-то? Извини, я испугалась, когда ты приехал. Все. Делать. Она там, Нет, тут не двигайтесь. она там, Надо вот этим. она там приготовилась. Ну что делать? Не, мне так кажется, это плохо горит. Нет, это хорошо А горит. сколько у тебя Только минут, она Максим? тоже мокрая. Ну, стой. Ну, Сань, подожди. Сейчас еще секунду. Можно? Здрасте. Надо было первую часть снять и сказать, вторая часть на 1000 лайков. Я знаю, надо... И Надо по чуть-чуть. надо внутрь залезть. Не засыпай только огонь рядом, да. Чтобы он разжегся. Ну, Саня тоже разжег. Вот здесь в середине давай. Тут в середине ничего нет. Стоп. Клади свою вперед. Мам, я помогла. Мне нужна палка, которая буду все двигать. Дым мешает. Ну, к примеру, этой. Давай. Я там помогла. Там до сих пор это с первой части осталось или с какой? Первый, да. Да, тут оно до сих пор. Третья или четвертая? Нет, Жесткий дым. Ой, жесткий огонь. Блин. О, смотри, как я сделала. Я разожгла. Ты... Да, да. Круто, мам? Вот сейчас поддерживаем. Поэтому на нем... Тут вот землю вот так вот стряхивайте, землю с костера. Видишь, мама, моя шишка все-таки кого-то спасла один раз. Второй костер спасла. Молодец она. Только я ее не взяла. Или взяла. Саш, там лежит эта шишка? Сколько там Да как сейчас? шишек горячих? Приготовлено.
Айды на меня плохо. Можно пройти, Максим? Щас. По-моему, шашлык готов. О, будет прикольно, если внутри этой коробки будет огонь. Да. Вам не запустить, что есть. Да его еще много. Я шашлык сделал. Стоп. Контролируй. А может мне перчатки дать? Так вон там на раковину. На... Я сейчас на... Где А, все. Третья часть окончена или какая уже. Ну, все, всем пока. 5 минут уже идет.